Друже, добрый день, счастья вам всем. У костра сидя, сейчас я вот сяду. Это я считаю за костер, как будто лесу. У меня под елкой горит. Вон отражение, смотрите, вон. В окне я тоже любую. Видите, как будто я в лесу. Вот. Костер у меня горит, как будто. Ассоциация, да? Сходится. Кто в лесу бывал, да ночевал, да прочее. Вот. Вот тоже, видите, листики. Вот. Розочка у меня, а под ней вон костер. Сегодня разговор не об этом, в основном о том, что звонки продолжаются. Семьи, пчел становятся отутовелцами. То есть рабочая пчела становится трутовкой, способной ложить неоплодотворенные яйца. Получается горбатый расплод. На выходе получается из 7-0. Почему так происходит? Да очень просто. Потому что, особенно в литературе, начала прошлого века, конца, и до того, и до теперешнего времени вы можете найти еще высказывания опытных, подчеркиваю, в кавычках, пчеловодов, которые рекомендуют за летом посмотреть весной, расширить гнездо и осенью метку качать. Вот и все. Я скоро буду укладывать на это в Ютубе как бы школу пчеловода под заголовком «Цена одного дня». И смотреть ли улья или не смотреть семьи, оценки делать, осмотры. Пока. До побачення. Заходите. Счастья вам.